Всем привет, друзья! Рад слышать на канале CryptoStudents. Сегодня у нас понедельник, да, новая неделя. Биткоин растет. Давайте посмотрим, да, чего ждать на текущей неделе и что в потенциале может быть у нас в ноябре, потому что есть один интересный сетап. Начнем с биткоина. Биткоин у нас отскочил от 60 тысяч долларов, да, направляется к верхней границе сопротивления в районе 65. Да, если приглядеться, да, можно увидеть то, что потенциально мы можем сформировать голову и плечи, да, а подтвердится она, конечно, при пробое уже 60 тысяч долларов, да, и уход уже под нее. Пока лично, так скажем, я не вижу, да, сетапа, так скажем, на разворот, потому что нужен все-таки ретест, да, пробитого тренда. Ну, в принципе, он может быть проходить где-то здесь, да, но тем не менее при развороте только я буду смотреть там потенциально на шорт. Пока мне все-таки это кажется более лонговая ситуация. Что касается доминации. Доминация, да, у нас растет. Растет примерно так же, как биткоин, да, оттолкнулся от 12-часового облака. Идет где-то вот на сопротивлении в районе 46. Если мы сходим на 46, да, отскочим от него, то потенциально у нас может быть на доминации гиб, да, и тогда у нас как раз таки могут альты задышать уже более свободно, да, как, к примеру, AXS сегодня. Что же там, давайте посмотрим на капитализации альткоинов. На капитализации альткоинов, да, мы подбиваемся к верхней границе сопротивления, да, которая у нас уже проходит. Если глобально посмотреть, то это вот это сопротивление на 1,4 триллиона долларов, да, довольно-таки оно сильное. В прошлый раз мы его не смогли пробить, да, после довольно-таки коррекции. Потом мы пошли снова на коррекцию, да, которая была как раз-таки ровным касанием 0,5 фиба, да, и хорошим таким отскоком наверх. Пробили как раз-таки падающий клин, да, и пошли выше. Что сейчас? Если мы закрепляемся по текущим ценам, да, флетим, грубо говоря, либо же растем, то у нас подтверждается такая вот глобальная чашка с ручкой, которая в потенциале может нас привести довольно-таки очень высоко, где-то на 1,9 триллионов долларов, возможно, даже на 2. То есть это с текущих очень такой бурный рост альты, да, вплоть на 30%. То есть довольно-таки интересный рост, да. Также у нас может произойти откат, да, если у нас будет подтверждаться гип на биткоине и так далее, да, какой у нас будет такой, так скажем, малоприятный сценарий. Это уход, конечно, вниз, где-то на 1,3 триллиона долларов, где-то на 1,25, да, то есть это к поддержке и 12-часовому Ишимоку, и вот этой более сильной поддержки, да, но даже тогда, да, если мы сможем отскочить, это все-таки будет чашка с ручкой, да, в которой будет еще одна чашка с ручкой, и будет уже четвертое пробивное касание, да, но это плюс-минус как раз-таки в ноябре, да, возможно, там в середине ноября, под конец ноября мы можем тоже такое наблюдать. Ну, я смотрю, да, если мы пойдем туда, я буду действовать, так скажем, вот по такому вот сценарию. Что же у нас на капитализации? На капитализации мы также отскочили, сформировали сейчас вот на 12 часах у нас PPR, есть довольно-таки хороший отскок. Давайте посмотрим, что будет. Так, давайте продолжим. Получается у нас на тотале, да, у нас потенциальный PPR, то есть если мы пробиваем, да, идем вверх, то есть это сопротивление мы уже пробили, то есть закрепляемся, уходим выше, обновляем 2,7, да, потенциальное сопротивление 2,85, черчу еще, так скажем, из далекого, так скажем, с этого времени, да, то есть оно идет на нас еще отсюда, если мы его протестируем, вот там как раз у нас может сформироваться какая-то дивергенция, да, и потом мы можем уже идти, я думаю, пробивать вот эту поддержку, от которой мы сейчас отскочили. Если же нет, да, то идем дальше вверх. Но по капитализации мы уже, конечно, обновили максимум, это было в районе 2,5, да, мы сейчас уже на 2,6 триллиона долларов. Что у нас по эфириуму? Эфириум у нас пробил, да, сопротивление, протестировал, тоже движется хорошо по поддержке, то есть у нас произошел ночью касание, да, на 4000 долларах, и сейчас тоже отскакиваем. На эфире, да, вот как и раньше, да, такие вот сформируются такие вот флаги, да, сейчас у нас тоже похоже что-то на вымпел, то есть если у нас биткоин не падает, да, видим рост как по эфиру, да, так и по другим альтам, то есть это уход выше, где-то на 4400, да, и уже закрепление на этом уровне, обновление, закрепление, да, то есть это вот эта наша планка, она как раз у нас еще не пробита, то есть вот нам нужно ее пробить, закрепиться выше, ну, для похода еще выше, если у нас будет тотал расти, да, то у нас эфир где-то район, наверное, 5000, я думаю, может спокойно увидеть. BNB. BNB у нас также на поджатии, обратите внимание, друзья, хороший довольно-таки сетап.
есть у нас такой вот вымпел, да, ретест пробитого как раз таки тренда, да, здесь. И как раз таки есть хорошая зона поддержки. Стоп я поставил за нее. Обратите внимание, хороший сетап. Ада у нас так скажем, поджимается в таком вот вымпеле, отскочил от нижней поддержки, как раз таки не ушел ниже, да, если мы как раз таки закрепляемся здесь, то ожидаю увидеть, наверное, поход где-то вот в район 2,5, то есть, возможно, мы переформируем все это дело, да, такой вот треугольник с плоским верхом и уйдем наверх. XRP. XRP у нас ничего не изменилось, да, с последнего обзора. Также флетим, да, также идем то вверх, то вниз. Как раз таки уже сейчас уже такой образовываем более понятный клин, то есть падающий клин. Если мы как раз таки удерживаем данную зону поддержки, да, то мы идем тоже потенциально наверх, вот где-то вот в эту границу. Теперь она будет находиться где-то здесь, да, уже где-то на 1,4 бакса. То есть вот. Стоп, ну, стоп довольно-таки тоже небольшой. Доги. На самом деле интересный доги, да, он как раз таки пробил сопротивление, снова протестировал. Такая, так скажем, чашка с ручкой и чашка с ручкой, да, вот здесь тоже она похожа. Перевернутая голова и плечи она как раз таки не отработала, да, но сейчас как раз таки был ретест вот данной вот поддержки. То есть если присматриваетесь, доги, да, если держите, то стоп бы я советовал спрятать за 0.24, то есть за вот эту хорошую зону поддержки. Плюс, возможно, у нас будет какой-то твит от Илона Маска, да, он как раз таки сказал то, что Шибу он не держит, но, возможно, он держит Dogecoin. Что касается Дота, Дот нас уже успешно пробил, да, как раз таки на прошлой неделе, получили мы пробой и пошел наверх. Сейчас мы формируем восходящий флаг, если мы удержим зону как раз таки 0.786 по FIBA, да, не уходим ниже 41, то в потенциале этот флаг может у нас пробиться дальше вверх, да, и мы увидим уже заветное обновление 50 баксов, то есть обновление хая. 1 инч. 1 инч у нас очень хорошо отработал, да, как раз когда-то я вроде в позапрошлом обзоре, да, как раз когда он торговался в районе 3 баксов, говорил, что здесь потенциальный перевернутая голова и плечи, очень сильно работал, более чем на 50%, да, и мы подошли уже к этому сопротивлению. Мы уже ретестим данное сопротивление, да, которое уже становится для нас поддержкой. Если мы то опять-таки уходим, да, то 1 инч, да, пойдет уже более таким сильным темпом, возможно, еще более сильный рост, где-то в районе, наверное, 5,5-5 баксов. То есть вот где-то здесь данные уровни, они будут уже такими более интересными. Сол тоже отработал, был у нас флаг, да, перевернутая голова и плечи. Как раз я здесь говорил, да, то, что если мы не уходим ниже, да, то есть у нас будет потенциальная перевернутая голова и плечи, мы закрепимся обратно за поддержку, что в принципе и случилось. Теперь эту данную поддержку можно в принципе перечертить так, да, то есть и уже зона поддержки у нас теперь где-то в районе 180-170 баксов по солу. Кстати, идем тоже на обновление хая. Интересный сетап у нас образовался еще на лайткоине. Обратите внимание, друзья. Мы пробили данное сопротивление, да, где-то на 180, на 190 баксов. Был у нас сложный пробой, но, тем не менее, мы смогли закрепиться выше. Там у нас был дракон, да, сейчас мы пробиваем его. То есть вот мы пробиваем вот это вот сопротивление и уходим, думаю, выше. То есть, в принципе, цели у лайткоина интересны, да, это, конечно, обновление вот этих вот хаев. AXS у нас сегодня очень хорошо отскочил, да, сильный PPR на 12 часах, и вот как раз таки пробивает сейчас верхнюю границу сопротивления. Если он пробьет его, да, закрепится выше, то можем увидеть уже обновление хая в ближайшие дни, то есть это уход выше 150-155 баксов. И еще один такой сетапчик, да, вот приглядываю за EOS, тоже буду смотреть за ним, возможно, тоже прикуплю. EOS у нас тоже здесь такая потенциальная чашка с ручкой, да, тоже сопротивление в районе 5 баксов и довольно-таки интересный сетап к битку, сейчас я его покажу. То есть вот у нас довольно-таки сильная поддержка проходит, довольно-таки короткий стоп и довольно-таки у нас давно уже EOS, так скажем, не показывал хорошего движения, как это было тогда. То есть, возможно, мы скоро выйдем из вот этого всего накопления, да, по EOS. Так что приглядывайтесь, друзья, если EOS у нас пробивает 5 баксов, да, то спокойно может достигнуть 6 и 7 баксов. Потому что у нас довольно-таки потенциально перевернутая голова и плечи к битке. То есть вот к битку мы пробили данное сопротивление.
И в потенциале, если мы сможем здесь развернуться, вот, то будет довольно-таки хороший ап к самому биткоину, да, по EOS и, соответственно, к доллару. Друзья, на этом мой обзор завершен. Надеюсь, он был вам полезен. Если да, ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем хорошего вечера!